1 лютого відбулася оперативна нарада з керівниками комунальних підприємств. Керівники звітували з приводу загальних питань та проблем з прибирання вулиць від снігу. Першим на нараді виступив Сергій Іщенко, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Чисте місто. На сьогоднішній момент комунальне підприємство «Чисте місто убрало город на 95% від мусора. Не вбрані залишилися ті участки. которым э, плохой доступ. И нужно заметить на то, что э, доступ до контейнеров это одно, а подъездные пути тоже другой. Их тоже надо вычищать. Э, Долго по зарплате нет. Зарплату выплачиваем. Хотелось бы обратиться с обращением к жителям города делать оплаты за услуг, которые назовет э, коммунальное предприятие «Чистая мысль». Из всего города э, заключено договоров только 60%, а из этих 60% оплата проходит только 53% делают проплату. Соответственно, из всего города э, опла оплачиваемую за услугу составляет 30% от населения города. Э, деньги коммунального предприятия, который, на которые работает, э, они исходят из... Э, оплат за вывоз мусора. Поэтому, если не будет проплат, то предприятию трудно будет как-то делать вывоз мусора. Потому что в дворах разъезды не очень большие. Люди, которые работают по договору уборщики, они работают по 12, по 10, по 12 часов, убирают весь этот мусор, который лежит на земле, в контейнера, и потом эти контейнера вывозятся. На каждой площадке Машина, каждая площадка для очищения ее, нужно 3-4 машины загрузить для того, чтобы вывести одну площадку. Какой контейнерной площадке на сегодняшний момент отсутствует доступ? В каком районе? Доступ это Франко 46, вчера его так и не было, не знаю, может сейчас уже его прочистили. Петровство 60. В принципе, и еще возле сакуры там э, немножко навели э, беспорядок, весь мусор сгорнули в одну кучу, и сейчас будет трудно его собрать э, в контейнерах. Сейчас доступ уже есть, но его трудно будет собрать в контейнерах. И также возле э, Оксаны вчера разгорнули, опять же, весь мусор, все, что было, оно все вместе смешалось здесь, с, с, с Олег Кудрявцев доповів про стан спецтехніки та процес прибирання снігу. Ну, У нас і техніка, і люди працювали на городских територіях і в суботу, і в воскресенье. Крім того, е, як я вже говорив, техніка, багато е, техніки вийшло со строя, в тому числі е, погрузчик Гриппина. Тому і в суботу, і в воскресенье проводились і сварочні роботи. Если говорить конкретно по погрузчику, там э, заклинило двигатель, двигатель сняли, и сейчас э, ним занимается для того, чтобы можно было э, эту технику пустить э, в работу. Как вы понимаете, при таком снежном покрове косые лопаты уже ничего не дают, э, поэтому пришлось, допустим, э, улицу Советскую людям вручную освобождать бульвар, чтобы люди могли уйти с дороги. Сейчас мы делаем все, чтобы как можно меньше людей шло именно по дороге. Но хотелось бы, конечно, чтобы это было планово. На комиссии ТПНС было поставлено задание приоритеты определить. Но пока нам не поступало данное решение по приоритетам, что расчищать, где и когда. Сколько техники сейчас работает у вас? Сейчас, кроме четырех машин, которые в пятницу вечером согнали то, что было разбито, почему люди слабо видят технику? Потому что в дневное время дороги у нас загружены. И если пустить те же машины, чтобы убирать подтаявший снег, то это будут заторы, будут аварии. Поэтому дожидаемся, пока движение Снижается и уже вечером э, запускаем технику. В пятницу это мы так и сделали, и прогнали основные магистрали. Кроме того, производится почистка ливневок, чтобы э, снег уходил. Это в частности возле Сузирья э, пробивали позавчера э, ливневок, потому что начал скапливаться снег с водой, а в ночное время может подмерзать и потом будет неприятности для водителей. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. Качество питьевой воды соответствует требованиям САНПИН. устранено порыво на водопроводных сетях за неделю 6, на, устранено заторов на канализационных сетях 39. Кроме этого, выведено в плановый ремонт 19 единиц оборудования. С 27.01 начал работать канал днепр -Ингулец. Значит, мы принимаем на сегодня до 3 э, кубических метров в секунду. Это только начало. Значит, с нового года, с 1.01 мы пропустили на Карачуновское водохранилище уже 3 миллиона метров кубических воды по руслу. Значит, объем воды по державному предприемству днепр будет увеличиваться. Поэтому мы... Прилагаем все усилия для того, чтобы все оборудование, особенно то э, оборудование, которое отвечает за пропуск воды, в том числе талой воды, значит, у нас находилось в исправном состоянии. По, э, по ЖРО выделяется экскаваторная техника для очистки дворовых территорий. Проведена очистка производственных территорий предприятия многочисленных. Занимаемся установкой на место сдвинутых крышек на колодцах после чистых смехов на дорогах и тротуарах города. Таких, таких у нас очень много. Мы эту работу сейчас восстанавливаем колодцы. Есть вопросы и по разрушению частичному горловин колодцев. Поэтому эту работу в мы сейчас стараемся выполнять. Значит, и самое тоже важное, мы сейчас очень интенсивно и на протяжении всей недели и в выходные дни занимаемся вопросами очистки от снега колодцев с пожарными гидрантами. На сегодняшний день значит, очищено около 60% таких колодцев. Эту работу мы будем продолжать. Пожарных гидрантов у нас 485 в городе. Значит, по химреагентам, химреагенты по водоснабжению и водоотведению в наличии. Задолженность по электроэнергии, будем говорить, на сегодняшний день 3 миллиона 750 тысяч. То есть те 996 тысяч, которые находятся в казначействе Украины по льготам и субсидиям, на сегодняшний день еще не прошли. Добавилось потребление по январю 1 миллион 150 тысяч. Значит, и готовим пакет документов по 20-й постанове и субсидии предварительно на миллион двести. То есть останется вот по тому графику погашения задолженности, Опять. который у нас есть, миллион пятьсот. Было миллион семьсот, останется миллион пятьсот. Техники сколько у вас в исправном состоянии? Значит, у нас три экскаватора и один ЮМЗ. Все в исправном состоянии. На сегодняшний день на утро мы один, одну единицу для пожаров, для очистки дворовых территорий, значит, предоставляем. Вот один экскаватор на косе, один экскаватор на аварийной службе. Очень плохо обстоят дела с платежами за потребленные услуги водоснабжения и водоотведения. Значит, дебиторская задолженность на сегодня 22 миллиона 436 тысяч. Вот по бюджету 480 тысяч, по коммунальным предприятиям 3 миллиона 400, по населению значит, 7 миллионов 757, по промышленным предприятиям 7 миллионов 796, пилигрии субсидии 3 миллиона. Очень плохо обстоит дело с оплатой за потребленные услуги теплосетью нашей. На сегодняшний день по текущей задолженности уже 220 миллионов, то есть 220 тысяч, извиняюсь. Значит, текущие платежи осуществляются крайне плохо, вот те договоренности, которые мы достигли буквально две недели, мы обсуждали, договаривались, значит, они ознаменовались в пятницу оплатой 10 тысяч. Значит, это э, ситуация крайне тяжелая в том плане, что по водоканалу поставлены очень серьезные условия по оплате за потребленную электроэнергию. Значит, и мы их должны выполнять, в противном случае нам было откровенно сказано, что будет приниматься решение по отключению. Значит, для того, чтобы я выполнял эти обязательства, мне нужны нормальные платежи. Порывов на предприятии за неделю не было. Мы работаем в номинальном режиме. Сегодня напрямую у нас 55, прямая обратка 39, что соответствует среднесуточной температуре. По комиссаровке это плюс 1,6. Процент расчета населения 67,5. Но по состоянию на 29 число, когда мы не предъявили еще январь месяц, расчет населения составляет 119,6%. То есть в среднем где-то порядка 85% около 90% населения рассчитывается. Это суммы вместе с льготами и субсидиями. До 30.01. не было доступа секторам захоронения и стояла угроза приостановки захоронений. 29 числа с 12.30 до 15.30 мы получили доступ к захоронению благодаря тому, что был экскаватор, и мы пробились к 21, 18, 19, 17, 15 и другим секторам, где можно производить захоронение. Так. На данный момент коммунальное предприятие работает стабильно в рабочем режиме. До этого захоронения производили на старом водоводе, поскольку не было возможности захоронения в других секторах снег стоял целиной до метра. И только вот бульдозер, который пришел, спасибо, он сумел расчистить круговую. То есть мы получили доступ и внутренние дорожки секторов. За прошлую неделю у нас незначительное было снижение респираторной инфекции практически на том же уровне, всего на 20 случаев меньше. Но у нас уменьшилось взрослых и немного выросло чуть-чуть у детей. Дети пошли в школу, стало чуть больше. Поэтому у нас было всего 628 случаев зарегистрировано, из них респираторных 608, грипп 62. То есть наши ставят грипп, когда нет действительно ни кашля, ни насморка, есть только повышение температуры, боли в мышцах, боли в суставах. Это действительно грипп. Температура держится 3-4 дня, а потом уходит. Но есть у нас уже и осложнения. Но детей было больше. Вот как раз у нас детей зарегистрировано 206, 310 случаев э, против 265, а взрослых 318 против 343. То есть практически дети и взрослые идут одинаковые цифры. А в общей сумме получается практически на том же уровне. На сегодня приблизительно уже детских вызовов 143, прошлую неделю, понедельник был 117 а взрослых 82, 79 было прошлую неделю. Но это общих вызовов, потом уже будет к концу дня, вид, там есть респираторные или нет. Тяжелые, но ну, у нас единственное, вы знаете, наш лежит педагог в Кривом Роге еще в реанимации, но ну, в общем-то состояние стабильное, улучшение есть. У нас одна есть вирусно-бактериальная пневмония, это молодой человек, 37 лет, вот, но стабилизировали мы постоянно держим контроль с реанимацией областной. Показаний для реанимации нет. Мы лечим. В принципе, стабильно кислород держит и все нормально. Есть осложнения бактериальные. У нас 6 детей с пневмониями лежат в детском отделении. И 4 взрослых в терапии, и 2 в реанимации. Но здесь такие более-менее уже стабильные антибиотики у нас пока есть. Правда, льются ручьем. Мы вот те деньги, которые есть, пытаться будем закупить антибиотики, потому что их недостаточно. Остальные у нас растворы немного есть. То есть на экстренную помощь мы пока удерживаем. Переполнено инфекционное отделение. Там на сегодня там у нас 25 койк, на сегодня 36 больных. Детей 13 с респираторным. И взрослых 12 с респираторной, остальные есть кишечные инфекции и гепатиты. По остальным держатся еще у нас травмы. За неделю у нас было 47 травм всего, трое из них госпитализировано. Было обслужено 27 человек по приемному отделению, остальные по поликлинике в основном там просто накладывались гипсы. И, к сожалению, еще, в общем-то, от укусов животных у нас страдают люди, у нас за выходные. Только обращалась за прошлую неделю три человека приемное отделение. Вакцины по Украине нет. Мы сейчас столкнулись с тем, что, в общем-то, упросили сделать четвертую вакцинацию нашим людям. Это ветврачи плюс две женщины, которых покушала бешеное кошка. Вот. А это четвертая вакцина. Надо еще две делать. Сейчас пытаемся связаться с больницей но к сожалению с главным пробиологом говорит по области практически вакцины уже нет а им нужно это нам считайте нужно еще 6 доз то есть два человека нужно доделать им вакцинацию и есть одна женщина, которой одну надо доделать вакцинацию, она в связи с погодными условиями не смогла выехать в Мечниково, но у них тоже уже вакцина заканчивается. Будем пытаться связаться с Рыженко, может хотя бы, это считается группа А, то есть когда уже укушены животными, может сможем, чтобы они зарезервировали, но хотя это вряд ли, это сложный вопрос. Також на нараді были заслухані доповеди еще до захвориванности в місті та окремо по средним школам. Ну за неделю три, на это мало. Но те, кто не сделана вакцинация, то надо, если вакцинация считать, то это будет много. А если кому не сделана вакцинация у нас, которая держится, да, то это порядка 30 человек, которым не сделана вакцинация. Мы проводим мониторинг заболеваемости каждый день. В пятницу процент заболеваемости по школам был 11,3%. Сегодня на утро уже 8,8%. То есть мы видим спад заболевания. Но очень критическое состояние в 12-й школе именно по двум классам, потому что мы мониторим по двум классам. Как уже сказал Владимир Васильевич, по 10 классу это 37,5% и по 11 классу 26%. То есть наблюдается динамика повышения заболеваемости. Поэтому отдел образования предлагает на вот эти два класса из всех школ сделать для них карантин.